красиво идет, мягко. И почва не давит, как на сегодняшний день все борются, чтобы земля была как-то нормально обработана. Пока это необычно на сегодняшний день. Будущее за этим, походу. Приятное ощущение, что техника стоит этих денег. Мы работаем с удовольствием. Что можно еще сказать? Побольше такой техники. Удобно, все доступно. Как бы это молодежь сегодня с компьютером, а мы как бы немножко отстаем, но все равно как бы справляемся. Ничего сложного нет. Надежная, практичная на сегодняшний день. В ремонте доступная, как бы, ошибка больших ремонтов не видел. Камера заднего вида стоит, куда едут.